Мы готовились к этому поединку, понимали, что, в общем-то, некуда отступать. И надо сказать, я думаю, что все-таки мы не все это поражения. Вот. Но пожурить можно себя, наверное, только за такое не совсем невнятное начало. Потом в общем-то, контролировали ППД, к сожалению, не удалось забить. Вот. И слишком много, конечно, пропущенных долом дали козырей в рейд-басу хочется поздравить команду Кривбас с победой. Вот. и, в общем-то, я думаю, что такая команда не достойна. Хочется пожелать удачи. Ну, вот, какие -то, какие -то вопросы? Да, вопрос есть? Денис Галайн отформировался, что то что-то что серьезное? Ну, сейчас врачи разбираются, знаете, так по горячим слезам, следам достаточно сложно, чтобы рассказать. Хотелось бы надеяться, что. -то. Сегодня центр поля вами был, по сути, проигран. Почему так получается? Да не могу согласиться с этим. В, -то. в принципе, Крембас не строит игру а, немножко по-другому. они играют. в основном за счет таких широко размашистых, за счет переводов, за счет борьбы, подбора. Поэтому, как таково сегодня в центре игры не Хочу сказать, первый раз пришел за 14 туров с улыбкой, честно скажу. Потому что уже уже не плавал, потому что так было тяжело, но приятно, честно скажу, где-то сегодня нам повезло, как не кризис душой. Но команда старалась, вы видели все. То, что есть у нас, мы выходим и бьемся. Благодарен ребятам, честно говоря, от души. Будем стараться в такой тяжелой ситуации, которая там у нас борьба идет за выживание. Вы сами понимаете, что самого что ребята не пускают руки. Я думаю, эта победа может добавить нам сил, настроение. Mm -hmm. Кого-то конкретно вы выделили бы сегодня или вся команда? Понимаете, вся команда играла, старалась, билась. Ситуация просто была не очень хорошая после Киева. Вроде на ровном месте все старались. Максимов сломался, диск вылетел на тренировки. Ханкала, даже не хочется говорить, Камару пустил за ногу, нога так распухла, что там... еще. Простулович был правду. ну, просто по такому тяжелому полю, надо было и избирать, понимаете, вперед, где-то дали другим футболистам. Боровик тоже на тренировке кисть сломал, просто удар били, там попали в него, что у нас четыре человека сразу выпал. Ну, думаю, да, как бы там не было, видите, может, и получим. Боровик да, да, это серьезно, но сильно. Да, там кисть сломана, вроде ситуация скажите и... было впечатление что на в первом тайме металлурга вообще не было ну, не знаю может пока они как бы разбегались просто быстрый гол забили приятно что то что и воронков уже восстанавливается на него рассчитываем скажу честно потому что с одним нападающим мы играли начало чемпионата на танцевой. один нападающий вашенко сейчас будет два нападающих уже приятно и те ребята которые даже выходят на замену видно что глаза горят ну, и все будет Я доволен, как бы там ни было. И были претензии футболистов, знаете, он ну, как самое главное, что люди не пускают руки, должны понимать, что дается шанс. Так же самое были моменты и по Толику Кинцута, которые под двум играм тоже были проблемы. Но человек вышел, доказал. Это самое главное. Ну, ты что сейчас сказать? Ну, есть в интернете слухи, что должен прийти грозный затулка уже там Вы ничего об этом не слышали? Потому да, ну что здесь такая...